Сделал себе вот такой вариант полива грядки из ПНД труб. Здесь сиделка или хомут еще для врезки в трубу, кран шаровой, дальше муфта, ПНД. Вокруг грядки на хомуты закрепил ПНД труб. Здесь просто просверлил отверстие и хомутом. Клубничка уже поспела. Наконец трубы одел муфту и закрыл ее заглушкой. Продаются такие и сразу же заглушки с муфтой. Но тогда в магазине не было в наличии. Потом сверлом сделал отверстие через каждые 30 сантиметров. А саму общую трубу подсоединил к крану ПНД и можно будет перекрывать полностью все. И с помощью крана можно регулировать напор воды. Например, вот так. Либо вот так. Либо совсем капельный. Либо вот так сразу же на три грядки.